Здравствуйте, дорогие друзья. Второе видео. Как и обещал. В общем, поиск, что со мной, почему я засыпаю, что происходит вообще, как с этим бороться. Я начал с того, что я до этого в интернете набирал там большое давление, там усталость, все, ну, писали, что худей, худей, худей. Все это хорошо, но сами знаете, что такое похудеть, это очень тяжело, и в то же время ты понимаешь, что ты доходишь, ну, все. Я набрал задержка, мне жена говорит как-то, ты, говорит, во сне задерживаешь дыхание очень сильно. Я не придавал этому значения, у меня была операция на легкое, там тоже ребята по палате как-то говорит мне один, что говорит, ты во сне задерживаешь дыхание, говорит, у тебя нарушение апноэ сна. Это было за год, месяцев за 8 до того, как я начал это все искать. И получается, что я не, ну, нарушение, ну, как бы такие слова, да, что оно, как, тогда не до того было, у меня в легком вода набралась, ну, делали операцию там. Ну, все хорошо, сейчас все нормально. Так вот, и я потом, сидя на кухне, вспоминаю, что он говорил, что у тебя нарушение апноэ сна. В общем, набираю я эти задержка дыхания во сне, мне выдает доктор, начинаю читать, ешкин свет, это про меня все. Ну, в общем, читал, начал искать докторов, вышел на сайт про докторов, там нашел у нас 3 сомнолога в крае, да, один не отвечал, второй был дороговато, скажем так, ну, непонятно, да, как бы идешь, за что платить, что такое, ну, в общем, выбрали, тем более я не мог дозвониться там, в общем, дозвонились до ТЦ клиники, доктор Мязин, все, договорились о встрече, приехали, я ему рассказываю, как все, мне говорит, ну да, ты мой клиент. В общем, началось обследование долго, потому что там, ну, в общем, сами знаете, что такое обследование по больницам, все бегать. Пару недель примерно заняло, тем более это апрель месяц был. Все, ну, в общем, дошли до того, что давали мне аппараты разные, СИПАП аппараты, пробовал я носовую маску, ротовую маску, ну, то есть только на нос, только на рот, и пришли к выводу, что, ну, к тому, в общем, как, когда обследовались, уже я принес ему там, ну, назначают обследование, потом уже доктору принес результаты, и мы уже пришли, как говорится, к практике. Мы одеваем аппарат, у него прям в больнице я ложусь в аппарате и начинаю спать там, ну, пытаться заснуть, дышать, все. Легче, да. Ну, оно с тем, как я вырубался, это, поверьте, было нетрудно там заснуть у него на кушетке. Все, пробовал я разные аппараты, ну, как, 2 аппарата, французский и немецкий. Ну, мне больше подошел немецкий, там каждому, как говорится, свое. И все. И спустя месяц мы 31 заказали аппарат, 31 мая он пришел, в позапрошлом году. И начал дышать. И да, еще хотел сказать, пальцев нет, это тоже последствия, этот не гнется. Последствия того, что я пилил, теплицами занимаемся цветами, пилил штапики на теплице и очередной раз клюнул, ну и рукой, сами понимаете, ударил, ну, вот такая вот получилась ерунда. Было 7 мая, отрезал, ну, скорая, операции, 3 недели в больнице, в общем. Вот такие последствия было вот этого всего нарушения апноэ сна. У меня обструктивное нарушение апноэ, ну, их 3 вида разных. В общем, вот так вот я хотел сказать в этом видео, что обращайтесь к сомнологу, оказывается, есть такой доктор, и доктор толковый, внимательный, чуткий, знающий доктор. В любом случае он мне помог,
И я сейчас живу, двигаюсь, и поверьте, это другое состояние совершенно даже до того, как было просто небо и земля с тем. Вот. В этом видео что хотел сказать по поводу того, как я пришел, куда обращаться. В интернете ищите, там все есть. Вот, я же говорю, есть такая клиника ТЦ. Я ее не рекламирую ни в коем случае. У меня нету с ней ни договоров, ничего. Как бы просто все равно будете спрашивать, куда, что тут таить, все равно я это скажу, и это есть в свободном доступе. И все. Аппарат я взял, у меня немецкий. Все, ну, в следующем видео приготовлю, покажу маску, покажу, как все включим его, запустим, как я начал дышать, и буду уже рассказывать, что со мной творилось в первый день, что со мной творилось в дальнейшем, как я все переживал, как это было. Ну, а пока, если есть такие проблемы, то не запускайте, поверьте. Вот такие результаты. У меня большая пилорама. Если бы я на нее упал лицом, 6-7, было бы буквально рубить несколько секунд на ходу. Раз рукой ударил и все. Так что не советую запускать. Такие дела. Ну все, до свидания, до следующего видео. Затягивать с ними не буду. Сейчас пытаюсь на YouTube, как все выкладывать правильно, что писать, все. Так что до новых встреч.